Вы слышите это? Это ужас, конечно. Приезжайте еще попозже, я вам все сделаю. Это самая лучшая машина на планете. В общем, у нас сегодня шикарная погода. У нас прям весна. Пахнет весной. Погода шикарная. Я, в общем, вырядилась уже по-летне-весеннему. Еду в магазин. Ребенка пригласили на день рождения. И нужно купить подарок мальчику. Пойду в магазин, куплю какую-нибудь игрушку. Ну, скорее всего, лего, потому что мальчики сходят с ума по лего, любят собирать. В общем, я погнала. Машинка у меня грязная, как обычно. Ну, как говорится, джип должен быть всегда грязным. Для вас я ехала, наверное, минуты 2, минуту меньше, но на самом деле я ехала почти минут 40, блин. Светофора капец. В общем, все, я приехала, пошла покупать подарок. С утра народу немного. И это очень хорошо. В общем, я все уже прикупила обновки. Иду игрушку присмотрела, сейчас буду уже покупать и все. Все, еще купила подарок. Еду домой. Ужасы, короче. Ужасы в магазине. Ну все, я закупилась. Лена. Всем привет. Я сегодня грустная, потому что у меня произошло ЧП. В общем, хотела я поехать на БМВ. Села, выехала, буквально 2 дома проехала. Чувствую, что-то чиркает, что-то не то. В общем, что-то не так. Ну, в общем, я вышла, посмотрела, у меня пустило колесо полностью вообще, переднее, левое. Вот, доехала я до дома. В общем, сейчас будем разбираться, что с ним, будем качать, смотреть вообще. Снимать его, вести в ремонт или что там вообще произошло, сейчас будем смотреть. Расстроена я просто капец. Смотрите, что с ним произошло. Не знаю, что там. Либо я наехала на что-то, либо, блин, диску хана. Но диск не треснут. Диск не треснут. Капец какой. Не знаю. Не знаю я, на трассе что-то словила, может. Смотри, вообще все у тебя. Ты просто ехала по этому, короче, по бетону, прям диском все вообще. Ну давай поднимать, откручивать, смотреть. Мне кажется, накачивать смысла нет, но все равно сейчас. На 40 ты попала. Да, конечно. Я поставлю. Ну ведь, ну не на БМВ же. Вообще что ли? Удлинитель, а я этот носок не тащи его оттуда, до дома. Короче, вообще жесть.
Настроения нет совершенно. Печаль, грусть, печаль. Надеюсь, там ничего серьезного. Может быть, мне залатают и будет нормально. Ну, сейчас посмотрим, накачаем. Что-то, как он будет сдуваться. Или спускаться. Как там правильно. Ну, капец. Что это такое? А? Какая-то штука. Блин, а кто это? Пожалуйста. На Ауди мы поменяли уже колеса на летние. Вот такие вот. Осталось только помыть. 21 радиус. Крутые. Смотрится, конечно, тачка намного лучше. Круче. Куда так можно было попасть, что просто? Ну прям слышно, да. Я бы сказала, кто 2 раза ездил на ней. Но уж не буду. Сейчас будем отворачивать колесо, снимать, смотреть, искать причину вообще поломки. Что-то помочь, может быть? Наверное, не промерзла еще, не отмерзла. Мне кажется, все равно попробовать выкатать. Ну что, она за ночь простояла и все. Вот урод. Эй. Вообще ужас какой. Вообще. Такой можно было. Ну, это неудача. Либо около Леруашки вчера. Ну все, короче, причину выяснили. Ну нет, не очень страшно-то, да? Нет. Все, у меня настроение совсем. Даже не до приколов. Ну все, в общем, его помоем. Загрузим в Ауди и повезем в шиномонтажку. Мне его там залатают немножечко. Я еще поезжу недельку где-нибудь. Потом только будем менять на лето. Ну все, в общем, мы повезли мое колесико в шиномонтажку. Катим, катим, катим. Малыш нас выручит. Выручит нас сейчас. Погнали. В общем, нам удачи. Удачи, чтобы только работал шиномонтаж. Иначе завтра мне придется ехать на маршрут. Короче, на шиномонтажах просто полная. Все переобуваются, машин немеренные. Муж говорит, что за мое колесико никто не возьмется, никто его не отремонтирует. Либо поздно вечером ехать, либо завтра с утра очень рано. Блин, хоть бы повезло, хоть бы сделали. Ну что, согласились? Да, там никого не было. Слава Богу, просто повезло. Сейчас пойду посмотрю обстановочку, что там, как там мое колесо ремонтируется. Все сказали, нормально сделают? Да, сделал. Слава Богу. Ты сказал, там забалансируют, да? А? Забалансируют? Делают. Катим, катим, катим. Сделали мою красоту. Все. Поедем ставить. Вылезаю из немецкого авто, нахваленного у мужа. Вы слышите это? Это ужас, конечно. Извините, но в BMW такого нет и не будет. Потому что BMW это самая лучшая машина на планете. А они здесь скрипит и не пойми чего. Диск у тебя весь кривой, тебе сказали. Ну, пошли они. Им только деньги содрать, больше им ничего не надо. На этих шиномонтажках. Только содрать. Видит, BMW колесо привезли. Надо раскрутить их на бабло. Приезжайте еще попозже, я вам все сделаю. Угу. До свидания, сказала я.
Все, новенькая, как новенькая, моя красавица. Все, будем Можно теперь... опять раздал, да? Теперь можно будет гонять снова. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.